Кеша, а что это ты так головой, Маша? Это что-то новенькое. Так распереживался, что тебя выгнали из клеточки из твоей. А Машке там нравится, как мой. Смотри-ка. Пусть она научится там ползать. Так, куда пошел? Куда пошел? Эй, не трогай ее. Эй, ты, дурень! Так, Маша кушает. Ну-ка, не трогай ее, не трогай. Кешка, сейчас пересажу. Эй, Кеша! Эх, я тебе сейчас дам. Эх, я тебе сейчас... Так, все, идешь в клетку в маленькую. Так, наказали. В маленькой клетке лучше тебе? А? Никогда так головой не делал. Поглянь, прям стресс у птицы. Что ты, домик заняли его. Кешенька, что же ты такой у нас, а? Поглянь-ка, разнервничался. Пусть Маша привыкнет там в клеточке.